Всем привет! Сегодня у нас такой Bentley Continental Flying Spur в работе. Тут сзади какая-то наклеечка Mansory 63, там Mansory что-то FS 63, но она как наполовину полущенная, не знаю, вызывает сомнения. Но тем не менее для красоты было наклеено. Работы проводятся по тормозам. Вот на этот раз решили сэкономить, так сказать, время выполнения работ, потому что диски новые передние где-то очень далеко, их долго ждать, поэтому на этот раз поставим проточенные новые колодки, на следующий раз закажем заблаговременно диски, чтобы приехали, мы новенькие туда поставили вместе с заменой колодок. Такие вот тормозные суппорта, обслужено, все перебрано, запескоструено, ремкомплекты поменены, резиночки новые, все супер. Здесь в прошлый раз делали с работы по форсункам топливным, по проводке, но не могли найти тогда новую прокладку впускного коллектора где-то в шаговой доступности. Нужна была машина, поэтому такое компромиссное решение было поставить на герметик, хотя этого делать не рекомендуется или даже категорически запрещено в мануалах, во всех официальных источниках. Но на этот раз запаслись прокладкой. Вот я снял впускной коллектор, он такой формы интересной. Какие-то грудная клетка с ребрами. Вот, полуось, новый пыльничек, кулак поворотный будет меняться, потому что должны были, меняются верхние рычаги, маленькие косточки, но как это часто водится, они болт закис, его резали, что-то там пытался выковырять оттуда, ничего не получается, резал рычаги, резал пальцы рычагов шаровых. Но это не помогло, болт намертво сидит, поэтому кулак ждем завтра, послезавтра должен приехать другой. Здесь все разобрано. Палец постоянно попадает в кадр, и я не могу с ним ничего поделать. Постараюсь в следующий раз, чтобы такого не было. И вот интересный прикол такой, диски с такими вот накладочками, в которых по типу, как на роликах, на Rolls-Royce, чтобы надпись постоянно была горизонтально к поверхности земли. Поэтому вот эти штучки неплохо выглядят, снимаются только вантузом, иначе их очень просто повредить. Вот, ну на этом все. В общих чертах, опять палец, блядь. В общих чертах вот так. Будет что-то новенькое, поделюсь.